Добрый день, дорогие мои! Вы на канале Приют Ангелов, с вами Народный Батюшка. И я спешу поделиться с вами радостью, которой у меня нет пока документального подтверждения. Но вчера позвонили из Иваново и сказали, что в нескольких храмах Иваново сообщили, что патриарх сохранил схиархимандрита Ионикия в сане. То есть он не утвердил решение Кинешемского епархиального суда об извержении старца из сана. И это праздник для всех. В одном из храмов об этом рассказал якобы сам митрополит. И он говорил, что он не причастен к этому делу, что это все Кинешемская епархия сотворила, и теперь будут в ней разбираться, почему это все произошло. Разбираться-то достаточно просто. У нас по уставу, по положению о церковном суде, в чем обвинили, не смогли доказать, сами должны это наказание потерпеть. То есть всех, кто члены суда утвердил это решение, должна быть извержена из сана. Ну, вот такое положение. Я, конечно, в данном случае не кровожадный. Я не знаю, как поступит в епархии епископ Иларион. Тем более, что на самом деле я считаю, что он главная причина того, что произошло, и причина того решения, которое они приняли. Поскольку правление его в епархии, как говорят, тоталитарное, и члены суда никто не мог отказаться от того, что им было предложено сделать. Не знаю, как будут разбираться, да, в общем-то, сейчас это уже и не мое дело. Я хочу все-таки сказать о том, какая величина этой радости и насколько она действительно всем полезна. Поскольку, на мой взгляд, должны порадоваться и те, кто был на обратной стороне, кто выступал против старца, кто выступал против меня, которого считают, что я организатор всего этого сопротивления, стояния за Чихачева. Ну да, мы так назвали это, можно так сказать, делание. Но я вам скажу, что не я главный виновник того, что произошла победа. Я вам расскажу, кто же основной, кто защитил отца Ионикия. А сейчас хочу просто немножечко порассуждать, почему эта победа полезна и тем, и другим. Но тем, кто был на стороне отца Ионикия, действительно полезно, поскольку миллионы тех, кто у него побывал, можно так сказать, подвисли в воздухе и в сомнении, то ли они в жизни делали, правильно ли они поступали. То, что они верили в Бога и в Его чудо, стоило это делать или не стоило. Это действительно так. За 40 лет, которые он ведет там службу, там побывало несколько миллионов человек. Я считаю, что так. Кто-то называет цифру 5 миллионов, кто-то 10. Я считаю, что немножечко поменьше. С другой стороны, когда люди едут решать свою проблему, а эта проблема разрушает семьи, разрушает сообщество и так далее, то, конечно, вовлечены в нее гораздо больше. Не только те, которые приехали туда. И они-то оказались в ситуации, что я был в Чихачево, у меня все хорошо, Бог мне помог, старец помолился, и вдруг им говорят: никакого там старца нет, никакого Бога там нет, вас просто обманули, вы просто побывали у жулика. Это страшная вещь. Это страшная вещь. Это
закладывали основу разрушения вообще всей церковной жизни и деятельности те, кто вот это все утверждал. Те, кто утверждал. Поэтому для тех, для которых старец сохранился, конечно, праздник. Праздник веры и праздник любви, в том числе и к нашей церкви. Но, дорогие мои, вот сейчас вы, получив вот такое подтверждение правильности своих дел и то, что Господь защищает, и то, что чудеса Божьи существуют, не должны впасть в другую крайность, осуждать тех, кто был на обратной стороне. Я понимаю, кто основной был на той стороне, кто организатор всей этой деятельности, и сейчас назовут, что это Андрей Ефанов, и он действительно сыграл очень плохую, негативную роль, и я-то думаю, что он тут уж точно должен поплатиться саном за эту деятельность. Но были и другие лица, которых могли остановить это, могли поучаствовать в примирении в этой ситуации, могли быть праведным судьей и оставить все хотя бы на решение патриарха, а не самим сразу все объявлять, судить, обвинять, вешать ярлыки. Мне-то действительно, мне-то тоже досталось. Я понимаю тех, кто сейчас меня поздравляет и говорит, если бы не вы, то ничего бы, значит, не произошло, все бы сделали. И радуются за меня тоже, поскольку включили в состав обвинения отца Иоанникия и меня, что я здесь все вру, что я защищаю врун вруна, как говорится, защищает. Но вы посмотрите, кто поучаствовал в этой негативной деятельности. Главный, кто всей стране вдруг вот такой раскол предложил. И это канал «Спас». Это телевизионный канал с таким звонким и многообещающим именем, который поступил, ну, как настоящее, как говорят журналисты, это 4-я профессия, но здесь они поступили как 1-я профессия той самой девки, которые за деньги, за свой успех, за рейтинг канала готова нести все, что угодно. Все, что угодно. Трезвым людям было понятно, что они несут. Поэтому люди и писали, что я посмотрела, как противно все это. Какие они отвратительные, когда они все это делают. И это действительно так. И я думаю, то, что сейчас произошло, это и победа вот над этим положением канала «Спас». И это должно порадовать всех. Одних, что их в следующий раз не обвинят огульно просто так, как захотят, не выпустят передач о лжестарцах и лжесвященниках, не будут обсуждать воровство людей, какие-то тайные убийства и все остальное. Это должно было произойти. Конечно, лучше бы, чтобы это произошло немножечко раньше и не на немощном старце, поскольку и перед этим произошедшие события, они уже говорили о неконструктивной и не церковной и не религиозной позиции канала, который стал во главе угла вот такой, можно так сказать, обвинение. Конечно, те, кто его подключал, думали о том, что увидит патриарх, увидит окружающие. Раз на телевидении сказано, значит, это 100% точно. У нас сейчас ведь такая психология. Мы же теперь телевидению больше верим, чем человеку. И
сработано было достаточно качественно. Вот на том уровне, котором они произвели эту продукцию во главе с ведущей Жозул и с приглашенным Андреем Ефановым и всеми остальными. Как желтый материал было произведено достаточно качественно. Но как церковный, религиозный, как канала, который заботится о любви, как канала, который стремится сохранить церковь и веру, это было негодяйство. Это было негодяйство, я вам так скажу. И за это, мне кажется, тоже кто-то должен ответить. Тем более, что видно, что все это происходит с приходом нового руководителя канала, который всю вот эту и тащит. Там, если взглянуть на лица некоторых ведущих, на их духовные лица, то духовные лица с рогами по метру у некоторых. Вот это отрицательное для нас на самом деле положительное, потому что через это мы можем исправиться. Мы можем исправиться. Поэтому я предлагаю тем, кто и поучаствовал в обзывании и ругании старца, и те, кто поучаствовал в обзывании и ругании меня, тех, кто поучаствовал в обзывании тех, кто ездит туда, а кроме как сумасшедшими, и кроме как больными, и еще какими-то, их эти люди не пытались никак еще называть. Просто покайтесь. Просто покайтесь и скажите: бес попутал. Да, вот такой он бывает бес, который может из любого человека сделать вот такой предмет своей охоты и предмет своего промысла и очень-очень многих смутить и втянуть. Конечно, стоило бы, конечно, покаяться и тем, кто на неком официальном уровне, потому что нашлись несколько епископов, которые выступили у себя в епархиях, что вот, смотрите, мы вам говорили, запретили ехать в Чихачево. Нашлось несколько епархий, которые организовали собрание казаков, которым объясняли, что там жулики, что туда ездить не стоит. Поэтому поздравляю тех казаков, кто поверил Богу, поверил старцу, поверил в то, что он когда-то здесь получил и действительно защитил. Но мне кажется, самая главная победа этих казаков заключалась в том, что они послушали, что нужно все решить мирно. Поскольку первые предложения, которые я от них лично услышал и получил, это: давайте вызовем войско и пройдемся по берегу Волги, как когда-то проходили казаки до Кенешемской епархии. Молодцы, что сдержались, молодцы. Не нужно нам в стране никаких кровопролитий, не нужно нам никаких вот таких бунтов. Защищать, как вы видите, можно и тихо, и мирно, и разумно, поскольку все-таки не совсем везде сидят глупые люди. Поздравляю тех, кто написал письма в Следственный комитет, патриарху Владимиру Владимировичу Путину. Многие из вас получили ответы, причем конкретные ответы. Многие из вас ничего не получили. Вас послали в другое какое-то ведомство. Но, тем не менее, вы посоучаствовали. Вы посоучаствовали не просто вот, словом, чувством, но и делом. И это большой ваш подвиг. Для многих из вас это может быть главный подвиг вашей жизни. Что вот в вас скопилась вера и желание кому-то помочь. И вы таким образом реализовали, и это
действительно хорошо, это действительно радостно. Ну а теперь о главных, можно так сказать, виновниках того, что победа у нас случилась. Для меня это вот эти два святых. Так уж получилось, что в ходе стояния я обращался и к тому, и другому. Это Николай Чудотворец Мирликийский, как вы видите, Спиридон Тримифунутский. И у меня-то удивительные в этом деле теперь отношения к ним. Ну, Чудотворец Николай, именем его названа обитель, он как бы и должен был ее защищать. Изначально это ангел, который ее защищает. Когда мы приехали снимать туда, там есть вот ролики мои с обзором, я молился святому Николаю и спрашивал, как. И он меня успокоил и сказал, что будем здесь до конца. Но основное это чудо лично для меня произошло с Спиридоном. Я вам показал скуфеечку, которая у меня есть от Спиридона. И это было где-то аж за месяц до того, как начались все эти события. Для меня было удивительно, что я ее вдруг нашел. Вдруг нашел. Ведь она лежала лет 13 или 15 здесь. Вон она и сейчас лежит у икон. Она для меня святыня. В ее сторону мы молились, и я помнил о том, что она есть. И это подарок отца Наума. Но при этом про Спиридона до этого я знал, но никогда не обращался, никогда не читал его жития. Не читал его жития. И вдруг, когда начались все эти события, когда я впервые услышал о том, что с отцом Ионикием что-то там происходит, а услышал по телевидению и по интернету, то мне параллельно захотелось прочитать житие святаго Спиридона. И что я там встретил? Что он в защиту своего друга, когда услышал, что его обижают, тронулся в путь. И да, даже где ему путь преградила река, помолился и прямо по водам пошел на защиту. То есть, несмотря ни на что, пошел защищать. И вот это, конечно, меня очень вдохновило. Лично это и стало началом моего участия в этом стоянии. И я благодарен Спиридону, поскольку каждый день ему молился, и советовались мы с ним, что же дальше делать. И поэтому это удивительно. Это удивительно. Когда я еще и дальше почитал житие Спиридона, я был в восхищении, я и сейчас в восхищении от его мужества, от его стойкости, от его праведности. Поэтому вот это главные виновники того, что стояние получилось. Но с нашей стороны главным оказался отец Ионикий. Его мужество, его вот стойкость, его твердая уверенность, что он на правильном пути и он с него не свернет, она, в общем, всех, кто абсолютно верил, был тому, что правильно стоит за него, была примером. Была примером. Батюшка просто настоящий показал пример верующего человека, в том числе и в гонениях. Поскольку хорошо быть верующим, когда ты обласканный, когда тут ты ходишь в митрах, и вокруг тебя прислужки бегают. Другое дело стоять в вере, когда ты гонимый. Я уже неоднократно говорил, что гонимость – это признак праведности. Я уж не скажу со святости. Это громко слишком из моих уст. Но человек, который, на мой взгляд, все претерпевает,
он как раз и приближается к тому образу, который нам оставил Господь наш Иисус Христос. Он все претерпел на кресте, и отец Ионикий тоже оказался достойным сыном своего отца. Кстати, и отца Мирского, у него отец герой Советского Союза, кстати. В войне он совершил подвиги. И батюшка оказался достоин и отца родного, и отца небесного. Вот это, может быть, и был главный его подвиг. Может быть, это главный подвиг всей жизни. Ну, а еще я хочу поздравить патриарха. Потому что я считаю, сейчас считаю, что вот это было его главное правильное делание, которое было в его жизни. Да, мы слышим много неправильных деланий, и я тоже присоединяюсь к тем, кто считает, что не надо было с Папой Римским целоваться, не надо было защищать квартиру, не надо было там девочек наказывать, которые с глупости своей поплясали. Но где хорошие это дела? Ведь они могут покрывать любые плохие. И вот защита отца Ионикия, я считаю, что это было главное дело. Если вы посмотрите житие Иоанна Златоустова, то, как ни странно, там все его гонят, включая поганого императора, императрицы, епископов, ближних людей и так далее. И один патриарх защищает, папа защищает. В историю вошел тот, кто защищает, как хороший. Так что я думаю, что здесь, когда я рассуждал о том, что патриарх какое-то дело, которое его в историю введет, должно случиться, и полагаю, что вот сохранение в сане отца Ионикия – это и есть то самое дело. История сохранит эту историю и отца Ионикия, и того патриарха, который его сохранил. Так что я на данный момент абсолютно удовлетворен тем, что он сделал, и могу простить все предыдущее ему за такой поступок. Но здесь какая интересная для меня позиция его оказалась. Ведь он пошел против своего окружения. Причем, насколько мы знаем, ближайшего окружения. Так как митрополит Ивановский имеет чуть ли не полный доступ к его лицу, поскольку первое лицо у патриарха – это тот, у кого был в келейниках митрополит. В общем-то, нашим в Иваново в глаза смеялись некоторые, что вы боретесь, уже все решено. Уже тот, кто там за нас знает, как внесет патриарху, как подпишет, в общем, все уже схвачено. Я видел, как это делается на своем примере. Это делается запросто. Вот. Могут и взятку дать, могут и личные связи сыграть. А человека сделать виновным совершенно просто. Я больше того уверен, вот так возьми сейчас, патриарх, мое дело, посиди с ним часок, поговори со мной немножечко, вызови тех епископов, которые меня с самого начала знают, как все это делалось и как я служил, он бы меня восстановил 100%. Другое дело, что я понимаю, что некогда ему заниматься там всякими, тем более теми, кого облили грязью по полной программе, чего с ними копаться, ты как бы встаешь на их сторону и принимаешь на себя вот
ту славу, которую им навешали. Но сейчас он встал на нашу сторону. Я-то думал, что мое присутствие в этом – это точные гарантии, что обязательно накажут отца Ионикия. Это было для меня полное чудо, что патриарх встал на нашу с отцом Ионикием сторону. Вот таких грязных, вот таких лживых, вот таких вороватых, вот таких колдоватых и все остальное. Вот. И это второе чудо, которое для меня произошло, и это большая надежда, что церковь на пороге чистки, настоящей чистки, а не вот такой, который ему подсовывают. Я уже приходил полностью к выводу, что хвост крутит собакой как хочет. Ему такие нелепицы подсовывают на некоторых священников и некоторых лиц, и все у них проходит, что такое впечатление, что они уже абсолютно ничего его не боятся, они абсолютно уверены, что он все проглотит и все сделает. Это та же самая, я уж, извините, считаю, ошибка, которая у Владимира Владимировича происходит. Он доверился этим губернаторам, что сделайте, я вам все даю, и бюджеты даем, и права даем, а они один за другим в тюрьму. 18 человек, по-моему, за прошлый год и начало этого года оказались в тюрьме. Вот и доверие. Та же самая история у патриарха. Мы слышим, кто там сидит из уст Андрея Кураева, какие там есть епископы. Мы видим, как они в интернете появляются, в каком они видим. И не видим, как они, по примеру губернаторов, уходят туда, куда надо. Надеюсь, что пришел патриарх к выводу, что надо с этим что-то делать. И те, кто курирует церковь, на мой взгляд, тоже пришли к этому выводу, должны прийти к этому выводу. Поскольку без изменений в церкви то, что хочется в стране, не сделаешь сейчас никак. Никакими технологиями. Поскольку этот слой населения, архаичный слой населения, его никакими цифровыми ресурсами не завлечешь и не выведешь на творческую, праведную и производящую деятельность, если церковь будет в этом состоянии, в каком она сейчас. Если священники будут вот такие, как овцы дрожащие под епископами, жить без возможности творчества, без возможности честного разговора с людьми. И это, на мой взгляд, важный этап. И слава Богу, если он начался. Если же это только единичный случай, если повлияли письма и еще какие-то люди, Бастрыхин, президент и так далее на патриарха, то не хотелось бы этого. Хотелось бы все-таки движения вперед. И дай Бог нам этого движения. Ну и главный виновный всего торжества – это Господь наш Иисус Христос, который защищает всех гонимых. Это Пресвятая Богородица, которая являлась в Чихачево заранее и уже предвещала, что будут тут беды, что будет здесь то, за что нужно будет постоять. Но видим, что Господь наш на стороне обиженных, угнетенных и всех остальных. Я надеюсь, что скоро мы получим документальное подтверждение и увидим. Но еще больше надеюсь на том, что, сделав выводы, мы будем иметь более мирную церковь. Мы перестанем опираться вот на такие скандальные действия и на гонения в основе ее деятельности, а попытаемся все мирно, радостно и с пользой для всех решить.
Здоровья вам всем, радости. Приглашаю вас всех в наше путешествие, которое мы завтра начинаем, нашу экспедицию, где, я надеюсь, мы с вами посмотрим на истоки христианства, на основы христианства. Побываем там, где были апостолы и Иоанн Златоустый. Я надеюсь, что у нас все будет хорошо. Слава Господу нашему Иисусу Христу. Аминь.